От варваров Японию спасти задача наша вовсе непростая. И тех, кого союзником считаю, сегодня на собрание пригласил. Мы ждали, чтобы Сёгун защитил от иностранной грязи нашу землю, но просьбам он, увы, не внемлет. Пока мы ждем решения вопроса, Японию раздарят длинноносом по порту на нос. Нет, друг мой, если все так скверно, то Нагасаки будет первым. Коль варваров не изведем, они тут свой построят дом. Как долго будем мы терпеть властей бездействия и трусость? На души наши тяжким грузом ложится ненависть и стыд. Кто эти раны исцелит? Коль справедливости земной нам в этой жизни не дождаться, пора самим за дело взяться и брешь в стене закрыть собой. И каждый будет меч отныне. Пускай враги порочат имя, мятежником считают и убийцей. Не мы, а они сейчас теряют лица. Поджав хвосты от страха лезут в норы и смеют жить, не искупив позора. Пусть в ужасе трусливые собаки уносят ноги прочь от Нагасаки. А если убираться не хотят, покажем быстро им дорогу в ад. Сейчас решим, как справиться с врагами, чтоб даже облик их из памяти исчез. Пусть первым ждет возмездие небес. Писал вчера отчетное письмо, что дело плохо, зреют беспорядки. Отсюда впору драпать без оглядки. В столице ждут, пока решится все само. Опасность не над их нависла шеей. Случись чего, то спасти успеют. А наши головы, кому они нужны, помимо нас и всяких итакири? О, господин, вас же вчера просили принять торговца из варваров по поводу продажи тканей. Не выйдет. Я сегодня занят. И завтра тоже. Запиши на среду. От этих варваров одни сплошные беды. Да, к ним не стоит приближаться лучше. Я слышала, они воруют души. Все это росказни, но жадность их опасна. И с ними церемониться напрасно. И ты туда же рвешься воевать. Нам надо возмущение сдержать, чтобы не обернуть болото в хаос. Налей еще, ни капли не осталось. Здесь ронины, китайцы и гайдзины. Сплелись наши проблемы в паутину. Но коль ее начать рубить мечом, то заодно и свой разрушим дом. Война не выход, отступление тоже. Но что же делать? Как спасти мы сможем от смуты город? Ты молод и горяч, но тут с тобой, пожалуй, соглашусь. Не то, что смерти очень я страшусь, но в городе мятежным псам я резать головы не дам почтенным людям. Но как же им сопротивляться будем? А это мы сейчас обсудим. Сюда неси еще бутылки 3, и пусть нас не тревожат до зари. Вчера опять чиновника убили. Сейчас кто не шпион, тот хитакири. Покоя нет измученной стране. Гражданской, видно, вскоре быть в войне. Вот с этим право я готов поспорить. Не лучший путь прогресс со вкусом крови. Торговля многим выгоднее войны, тем паче мы в последней не сильны. Начнем с того, что восстановим флот. Надеюсь, в Нагасаки повезет с тем, что задумал. Мне, признаться, страшно узнать о твоих планах. Но интересно, не расскажешь? И покажу. Похоже, друг мой, получилось так, что мы с тобой остались без бумаг. Бумаг до одури. Тушь, кисточка и письма, чертеж и план. А это что? Небось, пожитки лисьи по глупости украл. Крутился, помнишь, тот слуга-мальчишка? Ну где искать проклятого воришку? Ну что, живой,
Не ранен? Хорошо. А вот и мой нашедшийся мешок, раскидан ровным слоем по татами. Чей ты шпион? Не Айдзу ли послали? Какой дурак. А мы умнее выглядим едва ли. Вот если бы умело разобрались в том, в чем сейчас гайдзины нас сильней, все тоже научились бы скорей мы делать. И, друг мой, гораздо лучше. Меч убери, зачем мальчишку мучить? Пристрелим? Есть идея лучше. Раз так неравнодушен он к узлам, пускай нести их помогает нам. До дому! Нет, малыш, до Нагасаки.